Ольга Берггольц. Я говорю с тобой под свист снарядов. Я говорю с тобой под свист снарядов. Угрюмым заревом озарена. Я говорю с тобой из Ленинграда, страна моя, печальная страна. Кронштадтский злой неукротимый ветер в мое лицо закинутое бьет. В бомбеубежищах уснули дети. Ночная стража встала у ворот. Над Ленинградом смертная угроза. Бессонные ночи, тяжек день любой. Но мы забыли, что такое слезы, что называлось страхом и мольбой. Я говорю, нас, граждан Ленинграда, не поколеблет грохот канонад. Если завтра будут баррикады, мы не покинем наших баррикад. И женщины с бойцами встанут рядом, и дети нам патроны поднесут, и над всеми нами зацветут старинные знамена Петрограда. Руками сжав обугленное сердце, такое обещание даю я, горожанка, мать красноармейца, погибшего под стрельную бою. Мы будем драться с беззаветной силой, мы одолеем бешеных зверей, мы победим, клянусь тебе, Россия, от имени российских матерей. Август 1941 года. Вот такие стихи написала Ольга Федоровна Берггольц. Сегодня, 16 мая, мы празднуем 111 лет со дня рождения советской поэтессы и прозаика. Родилась она в Петербурге в 1910 году в семье врача. Отец очень ценил стихи своей маленькой дочери и содействовал их публикации в заводской стенгазете. С 1925 года Ольга Берггольц состояла в литературной молодежной группе «Смены», где и познакомилась со своим будущим мужем Корниловым. С 1926 года поэтесса училась на высших государственных курсах искусствоведения при Институте истории искусств, а в 1930-м выпускница Ленинградского университета филологического факультета уезжает в Казахстан, где работает в местной газете «Советская степь». После развода с мужем и нового брака она вновь возвращается в Петербург, где сотрудничает с газетами «Электросила» и «Литературный Ленинград». Большое несчастье в семье, смерть двух дочерей поэтессы, заключение в тюрьму по ложному обвинению и смерть мужа Николая Молчанова породила новый всплеск литературной деятельности. Выходят ее новые книги, очерки «Годы штурма», сборник стихотворений и другие. В 1941-1943 годах, во время блокады Ленинграда, Берггольц работала в Доме радио, за что была неоднократно награждена. Созданные в эти годы произведения, посвященные защитникам Ленинграда, как нельзя лучше передают эмоциональное состояние жителей города. В последующие годы вышло еще несколько книг поэтессы, среди которых автобиографическая книга лирической прозы «Дневные звезды» и сборник стихов «Узел». Свои поэтические сборники последних лет Ольга Берггольц часто завершала стихотворением «Ответ». А я вам говорю, что нет напрасно прожитых мною лет. Не нужно пройденных путей, впустую слышанных вестей. Нет невоспринятых миров, нет мнимо розданных даров. Любви напрасной тоже нет, любви обманутой и больной. Ее нетлинный чистый свет всегда во мне, всегда со мной. И никогда не поздно снова начать всю жизнь, начать весь путь. И так, что в прошлом бы ни слова, ни стона бы не зачеркнуть. Ольга Федоровна Берггольц дожила до 13 ноября 1975 года в Ленинграде. Ее именем названа улица в Невском районе Санкт-Петербурга. Еще один коротенький стих. Я никогда не напишу такого. Я никогда не напишу такого в той потрясенной вещей немоте. Ко мне тогда само явилось слово в ногой и неподкупной чистоте. Уже готов позорить нашу славу, уже готов на мертвых клеветать, герой прописки и стандартных справок. Но на асфальте нашем след кровавый, не вышаркать его, не затоптать. 1946 год. Что ж, на этом, пожалуй, все. Спасибо за внимание. До свидания.